Добрый вечер. Приятно видеть столько людей. Ровно год назад, я думаю, что большая часть была на нашем концерте. Мы обещали, что это станет традиционным. Мы выполнили свое обещание. Ну, очень приятно видеть вас здесь всех. Что хочу сказать. За короткое время, которое наша команда руководит городом. Ну, я думаю, что мы многое сделали и многое еще сделаем. Все, вы прекрасно видите, порядок в городе, делаются дороги, ремонтируются садики, школы. Но это только начало, это все будет продолжаться. Железнодорожникам, жителям железнодорожного района хочу пожелать хорошо сегодня отдохнуть, здоровья, успехов и всего самого наилучшего. Добрый вечер всем. Не секрет, что для нашего района это знаменательный такой праздник. Будем возрождать эти традиции. В прошлом году, когда мы впервые его проводили, слышались такие голоса. Да, вот выборы пройдут и забудут и все дела. Я думаю, что не забудем и этот праздник станет традиционным. В перспективе будет сделана реконструкция этого парка. Он маленький, уютненький. Я думаю, мы здесь со временем наведем порядки. Для этого нужны время и деньги, естественно. Ну, все это, я думаю, будет сделано. А еще хочу сказать, поздравить всех с этим праздником. Ветеранов, железнодорожников, людям, которые отдали свои трудовые лучшие годы, молодость на работе на железной дороге. Я тоже в семье железнодорожников. У меня мать проработала 50 лет на железной дороге. Мне это близко. Всех с праздником, всех благ вам, счастья, здоровья вашим детям и удачи. Спасибо. Уважаемые земчане и гости города, мы еще будучи детьми с нетерпением ждали этого праздника, Дня железнодорожника. Он всегда проходил на самом высоком уровне, будь то в парке или на берегу Донца. Этот праздник всегда был и для детей, и для взрослых. Учитывая то, что большинство людей этого микрорайона присвятили свою жизнь железной дороге, тепловозремонтному заводу, это стало как традицией этого района. И люди всю жизнь проработали на заводе. Я считаю, что этот праздник, это уже традиции, которые сложились не один десяток лет. В 2002 году перенесли этот праздник и празднуют теперь в ноябре месяце. Но я думаю, никто не обидится здесь сидящих, если мы сегодня поздравим ветеранов послушаем хорошую музыку, отдохнем на свежем воздухе. А в ноябре месяце проведем официальную часть где-то в помещении. Я как депутат городского совета от души поздравляю от себя лично и всех депутатов с праздником. Желаю счастья, здоровья ветеранам и всего на самое наилучшего. С праздником, дорогие ветераны. Круговый Володимир Михайлович, 49 лет в стажу. Ваши оплоски, конечно, приемные подарки на знак уваги. Ідемо далі. Віра Іванівна Савкіна, 34 роки залізничного стажу. Ваші обласки. Анатолій Григорович Гудим, 50 років. Він віддав цій благородній професії. Ваші обласки. Олександр Олександрович П'ятун. Також. 50 років. на

детками счастье плывет белое, Сайт вон тут сладкий ва, счастье своем в лицо я знаю, и на твоем.

Станция, куда откуда мы все Поехали. пришли. Не падаем с шарика, быстрее, быстрее! Лома! Я даже я подальше отойду. Не, не тяни резину, я тебе немножко парю, ты нашел себе мужчину. Все. Ниченькою темною приду я снова, любая и залишусь, на соль ты